Я буду давать слово поочередно. И, кстати говоря, у нас есть сценарий. Сценарий, да, сейчас скажу, как мы это сделаем, чтобы вы тоже видели. Чтобы видели, да, мы должны были это в самом начале сделать, но просьба тогда в чат партнеров отправить сценарий, который ты мне отправляла в начале, да, вот 10 часов. Ага, чтобы для удобства и все могли видеть. Вот тема новой экономики, да, она звучит давно. Мы об этом говорим, слушаем, видим, обсуждаем. Но при этом важно, опять же, синхронизироваться, и доносить это до широкого круга людей. Поэтому замысел именно таков. И мы поговорим о том, какие креативные инновационные проекты для новой экономики есть, да, какие альтернативные инструменты финансирования для реализации проекта существуют, небюджетные при этом. Традиционные промыслы для креативной экономики тоже обсудим. Затронем про символы и легенды регионов для экономики впечатлений. Поговорим про современный облик городской и сельской местности для креативного класса. Ведь эти вещи все взаимосвязаны. И что место, где мы живем и работаем, среда, там, где мы коммуницируем, там, где мы общаемся, где обсуждаем идеи, где мы говорим, давайте запустим стартап, а давайте вот креативные какие-то проекты сделаем. И это все помогает тому, чтобы новая экономика развилась. И у нас большие традиции, да, действительно. Мы очень современные, мы видим, как мир движется, да, как в России интересные вещи происходят. И мы хотели бы это привнести, и мы современные, мы говорим про какие-то такие вещи, которые, может быть, не всегда понятны тем людям, которые занимаются якутской культурой, искусством народным, да, промыслами там, да, и традициями. Мы говорим про креативные индустрии, мы говорим про инновации, мы говорим про дизайн-код и прочее. И давайте подумаем вот в логике традиций, как мы можем сделать так, чтобы современная Якутия, современная наша жизнь, экономика, она развивалась, да, в этом плане. Поэтому вот эти вот вопросы мы затронем, и давайте приступим. Хочу вот задать вопрос нашим коллегам, которые занимаются темой креативной экономики, инновационной экономики, ведь эти экономики, они состоят благодаря коммерческого плана проектам, предпринимателям. Афанасий Савин здесь, да, генеральный директор корпорации развития. Мы с Афанасием тоже в будущее еще там, на других местах, когда работали, Афанасий работал в ЗФУ проректором, я к нему заходил, и про тему новаторства, новаторское движение, там все тоже говорили, и здорово сейчас, в принципе, это все идет и двигается, и реально корпорация Якутии на сегодняшний день является драйвером развития креативной экономики. Вот, и прошу тебя рассказать, что вы делаете, и как нам вот в наших современных проектах учесть традиции, как вы учитываете ли? Вот. Прошу, Афанасий, слово. Всем добрый день. Спасибо, Иван, за приглашение. Рад быть здесь на очередном форуме новаторства. Помню, как помогал организовать еще первый форум новаторства, который проходил у нас в университете, на площадке университета. Очень классно, что у нас тоже появляются такие вещи, которые продолжаются достаточно долго и уже стали сами традицией. Вообще, в последнее время очень много говорится про креативную экономику, креативную индустрию. И мне, честно, очень страшно, что это понятие так же опошлят, как в свое время опошлили понятие инновации. Со всех углов качали инновации, и у нас люди стали заниматься инновациями ради инноваций, совершенно не понимая, что такое инновация. По сути, инновация – это очень простой термин, и там говорить всегда нужно не про инновации и прочее, а просто про рынок, про то, можно ли на чем-то заработать деньги или нет. У нас, к сожалению, многие про это забыли, вот в университете, в частности, такие проблемы были. Поэтому очень часто вот эти понятия, они искажаются. Чтобы говорить понятнее, вообще Якутия стала, наверное, первым регионом страны, где мы на региональном уровне приняли НПА по развитию креативной экономики. Кстати, вот наш документ, концепция развития креативной экономики, она легла в основу многих других региональных документов, например, закон Ханты-Мансийского автономного округа, которым это гордятся по развитию креативной индустрии, он, по сути, полностью
копирует нашу концепцию, там, те подходы, которые мы в ней описали. Ну и в целом это очень приятно, потому что мы очень многие регионы тоже по этим вещам консультировали. Команду, например, тех же ханты-мансийских ребят консультируют Тюменскую область, Кемеровскую область, Новгородскую. То есть это та сфера, где у Якутии, по крайней мере, в теоретическом плане, да, в понимании этих вещей реальное есть лидерство. И нам очень важно сейчас это лидерство закрепить какими-то реальными проектами, которые мы сейчас реализовываем. Я не думаю, что еще есть много сфер, ну, пожалуй, вот информационные технологии, да, где Якутия может делиться знаниями, делиться смыслами с другими регионами, причем с такими очень сильными и в экономическом плане, и там, в плане развития науки и прочего, технологий, бизнеса. Так вот, чтобы всем было понятно, что такое креативная экономика, как мы ее понимаем в Якутии и транслируем это понимание в другие регионы, это понятие очень часто, потому что когда говорят про креативную экономику, ее отождествляют с креативной индустрией. Мы с этим немножко не согласны. В общем, у нас все зиждется на базовом понятии, это так называемое креативное занятие, ну, или creative occupation. То есть это те виды работ, те виды занятий или должностей, позиций, кому как удобнее, которые изначально основаны на творческом, интеллектуальном начале человека. Таких позиций всего около там 2000, и там, в тех отраслях, где таких позиций более 30%, те отрасли считаются креативными индустриями. Например, в индустрии фотографии 78% работ считаются креативными, поэтому эта индустрия относится к одной из креативных. То есть там, я имею в виду тех людей, не только фотографов, но и тех, кто занимается маркетингом, технологиями, брендингом, коммуникацией, информационными технологиями и так далее. Поэтому здесь всегда базовым понятием является креативное занятие, и поэтому, собственно, исходя из этого, для нас, для Якутии, креативная экономика – это не просто вот маленькая часть экономики, которую называют креативными индустриями, там, которые у нас сейчас, согласно нашему измерению, которое мы, кстати, тоже первым в России сделали, занимает 1,7% от ВРП. Для нас креативная экономика – это про креативность вообще всех отраслей, в том числе традиционных. Потому что на самом деле вот эти креативные занятия, они же есть не только в креативных индустриях, но и во вполне в традиционных отраслях. Например, там, ну, условно, горнодобывающие, то есть даже Валороса или там где-нибудь в авиации. Мы, кстати, тоже измерили креативную интенсивность у себя. Мы, к сожалению, по экономике не можем ее измерить, потому что у нас, когда мы проводим перепись населения, у нас нет такого вопроса, кем ты работаешь, какие у тебя функциональные обязанности, поэтому у нас нет такого массива данных именно в целом по экономике, но мы сделали такое измерение по госкомпаниям, и увидели, что у нас креативная интенсивность всего лишь 1% традиционных отраслей. В Великобритании, например, в традиционных отраслях средняя креативная интенсивность 3%. Но вот более такой яркий пример – это наша авиакомпания. Мы для примера изучили вакансии всех ведущих авиакомпаний мира. Мы, к сожалению, штатное расписание их не можем смотреть, но увидели их вакансии. И оказывается, у них в такой вроде как, казалось бы, супертрадиционной отрасли, консервативной, как авиация, от 25 до 45% вакансий – это креативное занятие. То есть это те люди, которые занимаются маркетингом, аналитикой, брендингом, коммуникациями. И мы для примера сравнили с нашими компаниями, с Якутией, полярными авиалиниями, с Алросой. У них таких вакансий ровно 0. То есть получается, что они там набирают на работу техников, бортинженеров, проводников, пилотов. То есть тех людей, которые, по сути, занимаются операционной деятельностью. Но они, к сожалению, не создают добавленную стоимость, они ее не генерируют. Поэтому это на самом деле большая проблема, и мы недавно вот эту концепцию сделали, с ней, кстати, кто-то не соглашался, например, в МГУ так посмотрели скептически, является ли все-таки повышение креативной интенсивности ключом там, к масштабированию, к развитию компаний. Мы в это верим. И недавно, кстати, увидели пример, когда концерн Калашников, они, правда, конечно, это делали, не имея в виду, что вот повышение креативной интенсивности приводит там к развитию бизнеса, они просто взяли и в один момент решили сделать ставку на дизайн, на креатив, и таким образом они полностью там пересмотрели всю свою линейку продукции, и у них продажи выросли сейчас на 30%, ну и дальше эта компания очень так стремительно развивается. То есть мы увидели, что эти кейсы, в принципе, они находят подтверждение, поэтому на пути вот, к созданию креативной экономики, как ни странно, мы начали вообще с госкомпаний. То есть мы выбрали 5 госкомпаний, авиакомпании Якутия, хлебокомбинат, ну и некоторые другие, Алмаз-Агентбанк.
И мы им через МИЗО поставили КПЕ, что у вас для каждой из компаний индивидуально разработали показатели, что у вас должно быть столько-то примерно там креативных работников. Причем мы не просто так бросили им такую кость, да, типа, знаете, там, выполняйте. Мы для них сделали программу обучающую, глобальный бизнес, и вместе вот с практиками, ведущими российскими, там, из Яндекса, из Озона, там, из крупнейших компаний, там, в том числе и ритейла, FMCG сегмента, разрабатываем для этих компаний новые маркетинговые стратегии. Например, вот хлебокомбинаты, они наконец-то поняли, что хлеб сам по себе не продается так, как он продавался. Если мы в 20 веке с вами шли в магазин за хлебом, то сейчас хлеб уже никто не покупает как хлеб, его покупают как сопутствующий продукт. И поэтому в образах, которые там рекламируют, в том числе хлебокомбинат, он должен рекламировать не хлеб, он должен продавать, по сути, другие продукты. Допустим, там в образе должно быть какое-нибудь хорошее вино и там какой-нибудь хлеб, чиабатта, который с ним хорошо сочетается. И вот это они поняли, и у них теперь есть цель там не просто здесь на рынке вырасти на 30%, а реально стать там такой большой федеральной компанией, выйти за пределы региона, потому что мы считаем, что наши госкомпании, они вообще делают большую ошибку, что они сидят только вот Саханнефтегазбыт, но почему ему не стать как Татнефть, или почему тоже Якутии не стать как Севен? И мы поэтому будем их пушить для того, чтобы они не пытались вот на маленьком якутском рынке, который уменьшается постоянно, который там оттяпывают большие компании, другие приходят, пытались здесь как-то развиться, а все-таки стремились к тому, чтобы стать действительно большими федеральными международными компаниями. Второе направление, которое мы делаем, это, конечно, содействие развитию творческого потенциала населения, собственно, развитие самих креативных индустрий. Здесь у нас базовый проект – это «Квартал труда», креативный кластер. Это, по сути, такой вот технопарк для креативщиков. Вот есть IT-парк, где сидят айтишники, а есть креативный кластер, где сидят креативщики. При этом мы все креативные кластеры, которые в стране изучили, и, к сожалению, многие из них превратились просто в торговые центры, типа Флакона. Потому что там не обеспечивается должное культурное программирование, и у нас поэтому в кластере будет очень мощная образовательная функция, например, как WordPlay и сеть Британка, которая, по сути, обеспечит приток людей, обеспечит культурное программирование. Поэтому у нас мы создаем школу глобального бизнеса, вот на основе этой программы глобального бизнеса создаем эту школу здесь, в Якутске, и тоже будем запускать программы в области маркетинга, брендинга, в области там, продюсирования, анимации, разработки игр. То есть это будет такой реальный международный проект, который мы потом будем масштабировать на другие регионы, и мы хотим, чтобы вот эта компонента у нас действительно очень сильно в регионе развивалась, чтобы мы умели не только делать, но и продавать там, в том числе по всему миру. Это же получается у нас в некоторых таких компаниях, как Майтон и Синет, и мы верим, что в целом наша экономика может быть в этом плане развернута на внешние рынки. И наша большая мечта, чтобы любой предприниматель, который здесь работает, по умолчанию, как в Израиле бы, ориентировался бы на внешние рынки, потому что у нас, к сожалению, рынок якутский очень маленький. У меня все по докладу. Да. Вот мои такие экспромтом, пару копеек. Да, Афанасий, действительно, вот видение того, как креативная экономика должна развиваться, здесь у нас, в Якутии отличается вот креативность в традиционных отраслях. Чем больше мы там будем креативные профессии внедрять, да, и работать в этих профессиях, тогда и все вместе будет развиваться, и действительно будем ощущать креативность. И знаешь, вот когда ты сказал про авиакомпании, то у меня вспомнился кейс Virgin Airlines, где Ричард Брэнсон в 80-х годах сделал революцию, не революцию в авиационной отрасли, да, а именно за счет креатива выиграл крупную вот эту британскую авиакомпанию. То есть он стал круче. И внутри в самолете появилось места, где, по-моему, там делают маникюр. А что, если у нас в авиакомпании Якутии появится пространство коллективной работы, коворкинги, когда можно вот прийти, обсуждать какие-то вещи, там, мероприятия проводить, какие-то иные темы. Тоже такая вот креативная идея, да? Можно я продолжу? Да, давай. Потому что, хочется продолжить мысли Афанасия Афанасьевича местами, да? Говоря вот о новой экономике, есть такой кейс Китая, который сейчас все обсуждают, да, все любят его обсуждать, любят рассуждать о китайском экономическом чуде. На самом деле китайское экономическое чудо с чего началось, да? Начали они с того, что отправили 200 китайских студентов в Гарвард и в другие бизнес-школы учиться в первую очередь маркетингу.
Эти ребята приехали, и китайское экономическое чудо с этого началось. Видимо, китайцы даже сами не очень понимали, что такое маркетинг, но раз решили строить рыночную экономику, то отправили учиться людей на маркетологов. И в чем на самом деле была ключевая проблема Советского Союза? Да, мы делали прекрасные самолеты, там те же Русланы, судостроение у нас развитое было. Нива на самом деле неплохо экспортировалась. Там, ну, были на самом деле достаточно развитые индустрии, которые могли бы быть, казалось бы, коммерчески успешными на внешних рынках. Проблема была в том, что маркетологов не было. Ну и все мы это на себе ощутили, да, все, наверное, помнят, как нам всем плохо было в 90-е. Почему те же Илы и Ту не продавались? Да, они со временем технически устарели, там, ну, начало 2000-х годов, но на начало 90-х годов те же самые наши Тушки, Ильюшины, ну и многое, существенная часть советской продукции на самом деле была, ну, и еще вполне конкурентоспособной по тем временам. Проблема была в сознании наших, наверное, всех людей, да, то, что вот произвести вот это вот важно, а продать типа любой дурак сможет. На самом деле произвести любой дурак сможет. Вот продать сложно. Любой здесь сидящих может сшить футболку не хуже, чем Дольче и Габбана. Но вы умрете, никогда не сможете их продавать так же, как Дольче и Габбана продают. Вот это сложно. Маркетинг – это и в целом, вот, да, построение системы продаж, включая, ну, весь сбыт и так далее, вот это вот реально сложная вещь, которую в мире умеют делать только единицы. А производить, ну, что производить там весь провинции Гуанчжоу, да? Заказал там и, собственно говоря, никаких проблем. Ну, то, что мы видим, да, на примере того же Борка там и многих других брендов, которые сами ничего не производят, все заказывают где-то. И вот креативная интенсивность, да, для нашей конкретно республиканской экономики, она для чего нужна? Мы сами здесь у себя-то какие-то, мы можем придумать хорошие вещи, да, но производить у себя, ну, как бы, по большей части это экономически нецелесообразно, ну, за исключением каких-то нишевых вещей, о которых там отдельный разговор. Айтишные какие-нибудь там игры делать. Да, и другой важный миф, который, ну, тоже не все понимают, да, то, что креативная индустрия и IT-индустрия, она никогда не будут занимать большое место в экономике. Даже в США сфера культуры, ну, всего 3% их валового национального продукта. Ну, американцы не ВВП считают, а ВНП, он, кстати, даже больше, чем ВВП получается. И там порядка 3-3,5%. При том, что у американцев Голливуд. Но сами американцы считают, что, ну, ключевая вещь их вообще американского могущества, это что это Голливуд, да, и авианосцы. При этом авианосцы можно потопить торпедами и ракетами, а Голливуд, ну, ничего ты с ним не сделаешь. Ну, да. И вообще, вот почему во всем мире Америка продолжает доминировать, да, ну, благодаря Голливуду, ну, и благодаря там таким ребятам, как Activision, там, Blizzard, там, и так далее, да. Ну, индустрия компьютерных игр, кстати, уже обогнала Голливуд, но, тем не менее, Голливуд, ну, киноиндустрия остается более массовой. Так вот, генерируя всего 3% валового национального продукта, сфера культуры дает буст, ну, скажем так, да, всем остальным, всей остальной экономике. Почему американские товары, услуги и так далее покупаются и хорошо продаются по всему миру? Ну, благодаря тому, что есть Голливуд. Да, есть американская мечта, вот это вся эта история, и люди как бы поэтому доверяют американским товарам, услугам и всему прочему. Такая же история с IT на самом деле, да, у американцев IT-индустрия вся там меньше 5% их валового национального продукта. Но она дает тоже, во-первых, она естественным образом повышает эффективность всех остальных отраслей. Ну, это само собой понятно, да, что если у тебя там трактор John Deere, который сам поле пашет, то у тебя и сельское хозяйство более развитое и так далее и тому подобное. Это понятно. Но есть и другие эффекты. На самом деле, IT-индустрия в последнее время, особенно агрегаторы, наоборот, несколько снижают экономический рост. Ну, потому что, ну, видим, Airbnb убивает там гостиничную отрасль там, и так далее. Да? Ну, вообще, в целом, агрегаторы, они не всегда прямой экономический эффект от них не всегда
приводит к росту ВВП. Но дело в том, что ВВП сам по себе показатель такой специфический. Для конечного потребителя это в любом случае бенефит, да, так или иначе. Ну, потому что повышается его удобство жизни там, и так далее. А то, что там просто вместо платной услуги он может начать получать бесплатную услугу там, и так далее. Или цена услуги становится резко меньше, соответственно, ВВП снижается, но это как бы другие эффекты, о которых как бы сейчас обсуждать не будем. Так вот, вот то, что сейчас делает корпорация развития Якутии, да, это вот повышение креативной интенсивности всех наших отраслей. Она для чего вообще нужна? Не для того, чтобы собственно говоря, какие-то валовые показатели резко увеличить. Это в первую очередь изменение сознания наших всех компаний, да, для того, и чтобы они начали генерировать действительно более структурную перестройку провели, это в первую очередь. Во-вторых, только таким образом мы на самом деле сможем вот именно перестроившись в уме, поняв, что в первую очередь на самом деле важнее маркетинговая стратегия для любой компании, чем, собственно, там любой из ее ходов. Только так мы сможем вообще банально даже выжить. Да? Я любил троллить руководство компании Алроса вот таким сравнением. Да? Объем, это уже старые цифры, сейчас, наверное, в 2 раза больше объем продаж у Hello Kitty, чем у Алроса. Алроса говорил, ну как ты вообще нас можешь сравнивать? Я говорю, а вы однотипные товары продаете, да? Вы продаете товары для девочек, только Hello Kitty для маленьких, а Алроса для больших. Слушай, здесь сидит Игорь Иванов, он, конечно, не президент, Павел Роса, но человек из культуры и связан, с ювелирными направлениями. Ну, может быть, что-то захочешь добавить, но смотри, Игорь, спасибо большое. Да, я продолжу. Я вынужден прервать, да, потому что у нас здесь много вопросов и людей, информации, от тебя очень много и полезной, и нужной. Смотри, может, в заключение ты что-то, скажешь пару таких моментов, и дальше пойдем, чтобы дать возможность. Да, давайте я продолжу, кратко резюмирую, да, я уже и так завершал. Почему вот этот пример важен, да, вот с Hello Kitty? Просто это пример того, как на самом деле креативная отрасль, на самом деле, да, насколько она вообще превосходит традиционные индустриальные, да, потому что Алроса это там гидроэлектростанции, огромные эти вот ямы, карьеры эти, большое количество самосвалов и прочее. А Hello Kitty это на самом деле сидит несколько креативщиков. Точно такие же креативщики у нас могут сидеть где угодно, да, условно говоря, придумать штуку сравнимую с Hello Kitty могут где угодно, как угодно. Вот сложнее ее начать монетизировать и продавать. У нас сейчас, пока люди умеют что-то придумывать, я не сомневаюсь, что у нас люди талантливые, креативные и могут придумать вещи не хуже того же Hello Kitty. Вот у нас проблема в том, чтобы выстроить систему именно маркетинга, сбыта там, и так далее. И вот эти скиллы нам нужно качать, и, в принципе, и это и будет ключом к построению новой экономики. Спасибо. Да, Игорь, спасибо большое, что обратил внимание на такие моменты, как маркетинг, это специальные знания и умения, и все-таки брендинг тоже надо уметь делать. И если мы говорим про современность, и еще и при этом учитываем, что наша современность, она связана и с традициями, с прошлым, да, просто вот этот момент тоже нам очень важно учитывать, специфику нашей республики, культуры, идентичности, как-то это встроить в новую экономику, в частности, в креативную. Вот. Бренды это бренды, да. Смотрите, тогда идем дальше. Сейчас перейдем к инновационной части, к технологичной такой истории. Хотел бы передать слово Петру Габышеву, директору технопарка Якутия. Вот. И, друзья, у нас время будет, еще час. Надо будет всех услышать, постараться. Где-то я буду, если слишком долго, включаться. Петр, здесь? Да, Иван, спасибо. Коллеги, добрый день. Спасибо за приглашение. Рад выступить на таком форуме. Рад всех видеть, ваши счастливые лица. Хочу немножко поднять градус дискуссии. Вот Игорь тут напал на отрасль IT. Небольшой сейчас такое будет отбивка такая. По данным сайта itworld.ru, в 2018 году доля IT-индустрии в экономике США составила $2,1 триллиона, что составило больше 10% ВВП. Вот. Игорь тут называл, что нам порядка 5% ВВП, в общем-то, не так.
То есть в 2018 году доля была 10%. Я думаю, что это не маленькая доля. Если у нас в Якутии будет такая доля, мы будем просто только тут счастливы там, и купаться будем тут в счастье. Ну, Петр, я прошу прощения, мне кажется, то, что Игорь говорил в глобальных масштабах. Все-таки добыча, да, она так или иначе, ну, если взять там Саудовскую Аравию, еще какие-то добывающие страны, мне кажется, Игорь здесь прав. Тут, если брать конкретно экономику Штатов, наверное, действительно, да, это... Он говорил про Штаты именно. Он сказал, что в Штатах меньше 5%, а у них 10%. Ну, смотря как измерять на самом деле. как Ну, даже если 10%, то это на самом деле, ну... Нет, это много, Игорь, ты что, это очень много. 10 это прям гигантское. Дискуссия живая, это круто. Да, тут, допустим, Amazon говорит, куда относится, к ритейлу или к IT, тут тоже... Ну да, это тоже спорно. Если Amazon Как отнести измерять, да. к IT, то там еще цифра больше, наверное, будет еще. Так вот, Я коллеги, боюсь просто цифры вместе с Amazon, с Uber и так далее. А если без них, то, наверное, 5% более справедливая оценка. Игорь, даже 5% это много, я считаю. То есть сейчас у нас тут в Якутии там 0,0, там 1, наверное, процент, да, мы занимаем. Ну, хотя вот, давайте посчитаем прямо в прямом эфире, да, 2 миллиарда у нас было вклад в IT в ВРП, у нас в ВРП там, получается, 1 триллион, получается, ну, 0,2% мы сейчас генерим IT-сферой. Если будет 5%, 50 миллиардов, то я думаю, что экономика Якутии только скажет спасибо нам всем за это. Но при этом, если посчитать всю выручку Майтона, они же ее, у них там $1 миллиард. Если бы они показывали ее в Якутии сюда. Да, это у нас было бы 5% уже было бы, наверное. Может быть, тогда к этому надо стремиться, да, чтобы Майтона показывал выручку в Якутии всю свою. Ну, там сложнее, там все-таки транснациональный бизнес уже получается, рабочие места распределены, везде разные системы налогообложения. Вот, и Я бизнес... просто кратко скажу, что ВНП американский так и считается. Там вся прибыль, которую американские компании за пределами США заработали, учитывается в их валовом национальном продукте. У них не ВВП, а ВНП. То бишь 5% это у них вместе с той выручкой, которую Microsoft генерирует, ну даже в России там, да, условно, или Facebook. Петр, а можно, смотри, вот такой уточняющий вопрос. Наши технологические компании, проекты, да, они насколько учитывают специфику, ну, нашей республики, это вот, ну, культурная часть, идентичная, может, ну, можно ли об этом говорить и что-нибудь делается для этого? Почему я спрашиваю, я объясню. Вот в рамках той же нашей разработки, здесь точки пения, это новая модель села, здесь много чего прописано. Мы говорим о том, что в наших населенных пунктах за пределами города Якутска, да, в частности, это сельской местности, благодаря тому, что у нас там ВОЛС протягивается и так далее, интернет быстрый там, люди должны быть ориентированы на проектную деятельность, в том числе технологическую. Там должны появиться коворкинги, там должны появиться центры коллективного пользования, вот, и должны внедряться технологии, да, нового порядка даже. И, конечно, это не здесь и сейчас, вот 2020 год за окном смотрим, конец года. Нет, это мы говорим про будущее, когда в селах действительно будут такие компетентные люди сидеть, где мы их прокачаем, где им расскажут, что вот там, ну, есть институт развития с мерами поддержки, и как-то мы им сможем в этом во всем помочь. Как ты считаешь, есть ли шансы у таких проектов инновационных, технологических, которые имеют культурные какие-то особенности, ну, связь с культурой? Я не знаю, смог ли тебе как-то донести свой вопрос? Вот, если кто-то меня понял, может тоже... Я отвечу, как я понял, Ваня, да, я понял тебя так. То есть ты считаешь, что проекты, которые как бы, да, реализуются там с оглядкой на нашу культуру, вот, несут какой-то культурный код. Да, культурный. Да, но я думаю, что, конечно, сложно это будет. То есть вот как Игорь сказал, там, Голливуд, то есть мы должны тогда весь мир подсадить на эту иглу, на наш Алан-Хо, грубо говоря, чтобы весь мир там знал это. И этот наш продукт потреблял. Но это сложно, конечно, долгий путь, там это десятилетиями нужно это делать, наверное. Бить в одну точку там постоянно. Ну, конечно, возможно, почему нет? Все в этом мире возможно, но долго и сложно, да. Я думаю так. Да, мы недавно проводили, значит, акселерационную программу для специалистов в сфере культуры, то есть для того, чтобы перезагрузить культурные центры, дома культуры. И там очень много было айтишных проектов. Вот реально. Магазины вплоть, да. Но, конечно, давно, возможно, пройденный этап на уровне города Якутск, когда вот такие проекты там какие-то возникают и появляются там на хакатонах. Но там они много про IT, туризм, культура, сохранение там, что-то еще, маршруты туристические, там, продажа якутских товаров, да,
которые создаются нашими ну, мастерами якутскими. Вот. Ну ладно. Ага. Есть еще, коллеги, что-нибудь сказать про такие технологичные проекты? Ну, я добавлю, да, еще. Смотри, Да? ты сказал сейчас про село. Ага. Как раз мы сейчас к этим занимаемся. Мы же сейчас пошли в районы и открываем районные эпицентры. И эта практика вообще, она уникальная в России, никто этим не занимается. То есть все стремятся там попасть в Москву, да там открыть свой филиал в Москве, там, да, в Питере, там, не знаю, где-нибудь в Иваново. Ну, в таких больших там, да, в центрах разработки. А мы идем вот в село, в районы, открываем эти центры и создаем как раз вот такие вот возможности для сельчан развиваться там на местах. То есть там есть, мы считаем, есть там ребята, которые могут тоже там генерить продукт, там что-то делать, и мы их будем поддерживать в этом плане. То есть мы сейчас вот прирастаем селами. Ну, кстати, мы не забываем еще про российский уровень, там федеральный, международный уровень тоже мы сейчас растем и туда. Недавно вот пошла вот экспедиция у нас, которая показала, что есть спросы и на федеральном уровне наши, да, на наши, скажем так, то, что Афанасий говорил, наши скиллы, да, наши консультации. Мы там консультируем Сахалинскую область там, по инновациям, Камчатку уже вот ездили недавно тоже летом. То есть люди смотрят на Якутию и уже знают бренд Якутия, что Якутия регион инновационный, продвинутый, креативный, и что у них есть чему поучиться. Супер, супер. Да, действительно, люди же в современном мире, хоть и люди из традиций на селе, они самореализуются и ищут возможности для самореализации. А для этого есть, ну, можно делать стартапы, технологические, креативные. И давайте, это здорово, что такие эти центры появляются. Мы синхронизированно работаем, и появятся еще сельские пространства Сайды, в том числе там, где можно креативными вещами заниматься. Хорошо, друзья, мы будем сейчас дальше двигаться. А если Анисия Лазарева, есть что сказать, может, у вас на базе? Слышно? Так, кто-то не так. Я вижу тебя, но не слышно тебя. А так? Так слышно, да? Слушаем. Да, я вот поддерживаю все, что было сказано. Ну, наш бизнес-инкубатор в этом году трансформируется. Мы будем работать не только со студентами, да, как от нас все ожидают, потому что все-таки, ну, я представлюсь, Анисия Лазарева, бизнес-инкубатор «Орех» Северо-Восточного федерального университета. Поскольку, как показывает опросы, да, предпринимательской деятельностью хотят заниматься не только молодые люди, да, предпринимательской деятельностью хотят заниматься люди всех возрастов. И как бизнес-инкубатор, находящийся в университете, мы можем помогать не только студентам, да, начать делать первые шаги в предпринимательстве, но и сотрудникам университета, партнерам университета и так далее, да, поэтому также работаем над другими проектами, чтобы вот вливаться вот в эти новые модели и так далее. Вот я сейчас как раз нахожусь в деревне, рядом, это соседняя деревня Ститебе, недалеко получается, да, от пространства Сайды. И вот недавно я стала общественным представителем агентства стратегических инициатив по направлению молодежное предпринимательство. И будем активно тоже вот со всеми вами работать по данному направлению. На этом у меня все. Всем спасибо. Да, спасибо, Таиса, большое. Да, я отметила, это здорово. И, конечно, то, что мы все делаем вот в технологическом плане, работая со студентами, с их проектами, да, ну, в целом я вот так говорю, важно, чтобы, ну, тоже, наверное, видение, понимание было, и, возможно, где-то нам, ну, здесь призываю, чтобы вся республика и за пределами города Якутска и других городов тоже думали о технологических проектах и хотели быть стартаперами, студентами, там, технологичными предпринимателями, да, ну, одновременно студенты, технологичные предприниматели. Вот. И что касается, да, вот по линии оси, ну, сейчас усиливается, действительно, много людей становятся общественными представителями, это очень круто. Петр Габышев тоже, вот, известно, стал общественным представителем. Ага, спасибо. А можно добавить, да? Иван, Ага. Я вижу, Владимир Анатольевич, Егоров тоже хочет. Добрый день, дорогие друзья. Да, я здесь
попал, значит, с определенным запросом, и вот хочу его как бы выразить. Так? Ага. Значит, по сути, я должен был находиться в секции кадры, так? Но я сознательно пришел сюда, потому что, собственно говоря, как сегодня уже в процессе обсуждения выяснилось, да, что ключом, на самом деле, к развитию креативной экономики и индустрии, и повышению креативной индустрии, креативной интенсивности во всем, да. Так, я давайте включу-ка свое все-таки изображение. Сейчас у меня, оказывается, выключено. Так, действительно являются кадры, так, то есть люди вот действительно с определенными нужными качествами, мы их все знаем, можем перечислять, так. И вот у меня запрос к чему, да, действительно вы все об этом думаете, так, при этом, наверное, все-таки вы не думаете так, что кадры должен готовить кто-то другой, как говорится, да, и они к вам придут, и вот вашу систему, да, всю вот скажем, экосистему инновационного развития, да, условно так назовем, вот то сообщество, которое вы представляете, да, вот, и придут, и вот, собственно говоря, вам помогут это сделать, да. Тут как бы как человек, который, например, принадлежит сообществу математиков у нас в республике, да, я понимаю, что это сообщество должно само себя воспроизводить, так? То есть готовить кадры для себя. И вот, во-первых, у меня вопрос, как вы вообще смотрите на это, да, и какие-то конкретные, можете ли сказать ваши мысли или уже воплощенные какие-то воплощаемые проекты в направлении именно работы с кадрами, начиная там, ну, я не знаю, с какого возраста вы считаете нужным, это уже каждый для себя определяет, да. Какие-то кейсы я знаю, конечно, да, но вот, тем не менее, общие подходы, действительно ли они у вас вот именно такие, как я думаю, да, и что вы думаете еще, в принципе, делать, да. И еще один конкретный такой вопрос. Значит, ну, у меня есть определенный проект, который я рассматриваю, ну, как такую вот точку входа вот в эту всю систему, так, для людей, которые вот действительно будут потом развивать именно креативную экономику, так. И хотел бы понять, есть ли вообще потребность вот в этом, или в принципе уже ничего не нужно, просто нужно как бы вот то, что имеется, этого достаточно для того, чтобы значит, менять вот эту ситуацию. Ну, то есть вообще развивать креативную экономику. Просто нужно им то имеющееся развивать, и все. А ничего нового не нужно. Вот у меня два таких вопроса к вам. Так, смотрите, Я прокомментирую, пожалуйста, у меня, потому что Владимир Анатольевич, он поднял очень важный вопрос. Да. Я хотел бы сказать, вот как рассказать про один из инструментов, который мы сейчас вот с Высшей школы инновационного менеджмента СВФУ внедряем. Абсолютно верно то, что кадры надо готовить, их надо уже сейчас, потому что, ну, если говорить о будущем, да, надо предпринять конкретные действия для того, чтобы это будущее свершилось. Вот, и именно было в том виде, в котором мы его представляем. И сейчас необходимо вкладывать в кадры, это точно. И самый главный поставщик все-таки талантов – это университеты. Вот что мы сделали с ВШИМ, это некий такой пилотный проект, который сейчас будет масштабироваться. Это вот мы сделали проект «Рост», и туда будет, я уверен, вовлекаться вот и корпоративный государственный сектор, и я надеюсь, что и наши стартапы. То есть суть его в чем, да, чтобы студенты, они проходили реальную практику, чтобы это не было, знаете, ну, наверняка многие студенты помнят, все были студенты, то, что это, ну, подшивают документы там и так далее, занимаются какими-то такими-то, ну, вещами, которые не создают какую-то добавленную стоимость, вот. И мы хотим вот этот стереотип сломать и все-таки вот призвать все компании, да, ну, во-первых, госучастием, потому что, наверное, у нас есть уже в этом потребность, потому что все, этот пилот, он вообще родился из маленького запроса. Вот мы, нашего локального имеется в виду, да, хотим сделать несколько проектов, которые, можно сказать, международные там, да, и они очень интересные, и проект-менеджерами будут студенты, вот, потому что в конечном итоге это все направлено будет на них. Получается такая вот классная штука, что студенты делают для студентов. Вот, потому что студенты – это та среда, которая между собой общается, и они говорят на одном языке. Вот, и, соответственно, мы рассчитываем на этот сетевой эффект. Проект называется «Рост», и даже вот из названия понятно, что те компании, которые будут в этом проекте задействованы, они должны обеспечить рост этих практикантов. Это не должно быть ограничиваться, как я сказал, каким-то подшиванием документов. Студенты должны чувствовать, что они востребованы, да, и они приносят пользу. И вот начиная со студенческой скамьи, там, со второго курса, если мы будем, а у нас есть даже практика, когда мы школьников брали на работу, десятиклассников, вот, и таким образом делаем вклад в них.
Вот. А потом эти ребята, они будут делать свои бизнесы, они будут работать в госкомпаниях, там, да, у них уже будет другой проект, другой подход, точнее, извините. Поэтому чем больше вот компаний с госучастием, там, да, частников будут в этот проект вовлечены, тем больше вот будет эффект от этого. Потому что, ну, как правильно Владимир Анатольевич сказал абсолютно, то, что кадры нужны, и поэтому их надо ловить, эти таланты, выявлять, и их развивать, и прямо, можно сказать, даже, ну, студенты, ладно, но, может быть, даже со школьной скамьи, платить им за это, ну, какое-то вознаграждение символическое, чтобы они чувствовали то, что они, их усилия, они превращаются в какой-то вот, ну, материальный эффект, там, в том числе для них. Конечно, это не самый большой там эффект, да, но тем не менее. Вот. В общем, у меня все. Можно я тоже кратко добавлю, да, по моему мнению, нашим людям чего не хватает? Ну, тех самых soft skills. У нас люди, на самом деле, еще с советских времен у нас хорошая физико-математическая подготовка там и так далее, да. Но наши люди сильно скромные и зажатые, да, тем более это, на самом деле, в традиционной якутской культуре и в русской, на самом деле, культуре это даже считается там хорошим, да, чем-то. Если посмотреть на то, как детей готовят англосаксы, то они в первую очередь их готовят выступать, говорить и ораторские навыки. Допустим, Итан, да, школа, где готовится британская элита, там самые главные предметы это что? Это итонский пристенок, это такая очень суровый вариант регби. Ну, воспитывает бесстрашие в мальчиках. Первый вариант. Второе, они очень сильно напирают на театральные кружки. И как бы умение выступать перед публикой и дискуссионные клубы у них очень развиты. Соответственно, и вырастают лидеры, которые уверены в себе, умеют держаться на публике и так далее. У нас таких людей крайний дефицит. У нас нет людей, которые были бы способны реально выходить на внешние рынки и продавать там наши продукты. Таких людей у нас на самом деле, вот я вот одного знаю здесь сидящих. Ну, Игорь, ты говоришь про, да, такие действительно специальные навыки, знания, их надо прокачивать, но еще и в наших сообществах они могут появляться, в сообществах профессионалов по каким-либо направлениям, и те социальные навыки или гибкие навыки еще можно, да, вот это же тоже развиваемые вещи, чтобы выступать там, да, уверенно коммуницировать с людьми, работать в команде, да. Уважаемые коллеги. Смотрите, Владимир Анатольевич, у нас этот вопрос действительно был по кадрам для новой экономики. Да, я знаю. Я просто хочу сказать, что мы все можем рассуждать на эту тему, да? Вот я просто хотел бы понимать вообще, в принципе, значит, кто что делает. Вот то, что сказал Василий, на самом деле, я думаю, нам надо вступить в общение, потому что у меня есть и идеи, и некоторые инсайдерские информации по новым национальным проектам, связанным с этим, да? Поэтому я бы хотел, которые еще будут, национальные проекты, да? Поэтому я просто коротко скажу, но вот действительно, мне кажется, я, может быть, немножко не в ту сторону вел, да, если дискуссия пройдет в другую сторону, я не против, но да, я готов как бы слушать все, что скажете, да. Владимир Анатольевич. Можно, Иван, я отвечу? Да, коллеги, добавим пару слов, да, Владимира Анатольевича. потом двинемся Иван. дальше. Ага. Хорошо. Да, Владимир Анатольевич, мы на самом деле тоже, у нас есть то, что Василий сказал, у нас есть программа корпоративных стажировок, Game Changers. Мы, причем, тоже берем студентов, оплачиваем им стажировки. Для нас это, во-первых, способ найти будущих талантов, но и самое главное, то, что часто упускают, вот эти молодые ребята, которые приходят, они в том числе, можно сказать, подвергают сомнению нашу корпоративную культуру. Там, допустим, молодые ребята приходят, мы там говорим, мы такие крутые, у нас есть свой корпоративный блог, который, ну, многие считают одним из лучших в России, наверное, блогов Института развития. Они говорят, а почему у вас нет ТикТока? Типа, вот у молодого поколения, типа, есть запрос на ТикТок. Почему вы там не... Мы говорим, мы поддерживаем там тех, кто... Вот мы хотим поддерживать киношников. Они говорят, почему вы не поддерживаете там тех, кто делает цифровой контент? Типа, ТикТок — это тоже цифровой контент, условно, или подкасты. И поэтому вот это очень важно. Я сам, вот как Василий говорил в свое время, когда я проходил в том же, по-моему, назывался РИКа, Республиканская информационно-консалтинговое агентство, практику я тоже вот брал, экселил, документики стоял. То есть практика была в основном в этом. Воспринималась как повинность. Поэтому то, что сказал Василий, это очень правильно. И студенты, они во многом даже могут быть в чем-то обладать какими-то дополнительными компетенциями, которые мы не обладаем. Ну и конкретный кейс, вот я уже сказал про нашу школу глобального бизнеса. Также мы совместно при вашей поддержке, когда вы были министром образования, Владимир Анатольевич, запустили проект по обучению наших ребят в бакалавриате в ведущих вузах как раз по маркетингу и бренд-менеджменту. 20 целевых мест для этого было выбито в МГУ, в ВШЕ, в РЭШ, по-моему, и РУДН.
есть этот проект, я надеюсь, тоже будет дальше продолжаться, и наши ребята будут действительно в топовые университеты поступать. И у меня со своей стороны тоже вот есть запрос к фонду будущего поколения. У нас вот очень много ребят, ну, средний возраст, наверное, тут лет 30, да, тех, кто сидит. И вот эти ребята, и как раз в Европе, на самом деле, средний возраст в магистратуре 29 лет. Допустим, я думаю, что многие из этих ребят, они не прочь были бы где-нибудь поучиться, там, поступить, не знаю, в Стэнфорд или там Сколково бизнес-школу, потому что вот именно получение знаний после того, как ты уже там в карьере чего-то там, может быть, добился, получил какие-то навыки, и потом хочешь отшлифовать, вот это, мне кажется, тоже очень критически важно. У нас, к сожалению, на уровне страны и республики таких программ поддержки нет. Они, допустим, есть даже в Грузии, там, в Казахстане есть программа «Балашак». И нам бы очень хотелось, я думаю, что многих, наверное, представляют, чтобы у нас в республике тоже, ну, хотя бы несколько человек в год оплачивали бы, если человек сам причем поступил, там, в топовые бизнес-школы, чтобы вот это обучение у нас как-то софинансировалось. И мне кажется, это тоже дало бы такой большой эффект. Спасибо. Да, коллеги, смотрите, я предлагаю вот эту тему еще отдельно нам обсудить. Мы же в точке пения любим поднимать те насущные вопросы, которые действительно интересны тем, кто приходит сюда, пользуется пространством. Мы обязательно это сделаем. И чуть попозже, возможно, еще проговорим про кадры, так как отдельно-то у нас направление там идет в 11:30, как Владимир Анатольевич отметил. Ну, смотрите, да, друзья. Образованцы, которые бедные, как говорятся, сами в своем соку варятся, да, нужно на самом деле тут, чтобы именно коллеги готовили себе коллег, понимаете? Ага. Ну, там замысел там таков, что про школу 2.0, школа нового типа, роль сообществ и управление образованием, типа вот такие темы должны были там обсуждать. Я согласен, что это отдельная тема, которая в рамках сегодняшней дискуссии она должна быть локальной. Можно вынести ее дальше. Я готов, как говорится, тоже участвовать в этом. Да, давайте, да, мы уже проводили мероприятия, надо дальше двигаться, проводя дополнительные сопутствующие мероприятия. Хорошо, Василий, вопрос будет к тебе. Это я? Ефимов, да, венчурная компания. Василий, очень популярное имя. Да, понял. Передаю слово. Ну, у меня вопрос, ты видел, да, альтернативные небюджетные инструменты финансирования для реализации проектов. Хотелось бы про них узнать, и чтобы наши участники тоже послушали. Если есть еще что-то добавить в своей части, давай, welcome, тебе передаю слово. Очень много есть что добавить, да, я даже забыл про эту основную тему, там, возможно, я затронул только в конце, потому что классная дискуссия. Владимир Анатольевич очень здорово к нам присоединился, да, и такой дисрапт конкретный. Но это здорово, для этого на самом деле есть эти площадки, да, что вот такие вещи должны обсуждаться, потому что в других дискуссионных площадках, вот таких семинарах я участвовал, вот как бы слишком формально, доклады, скучно, уже понятно, кто о чем будет говорить, а тут такие нежданчики, как говорится, прилетают, и приходится как-то реагировать. Вот, и знаете, вот даже во время этой дискуссии я тут накидал презентацию, но мне кажется, в ней очень много символизма, сейчас с удовольствием с ней поделюсь. Вот, смотрите, 2018 год. Видно же, да, мою презентацию? Мы проводили ровно вот такую же площадку дискуссионную, да, вот на уровне Арсения Сергеевича. И тема была «Новая экономика». Видите, история повторяется. И мы это проводили, получается, вместе вот с Игорем Николаем, были организаторами. Вот, и здесь, получается, на этой фотографии видно Анатолия Скалунича, тебя, Иван, да, у тебя очень классная рубашка здесь, прям такой расцветки. Да, это одна из любимых. Афанасий Савин здесь есть рядом с тобой, да. Вот. Ну и очень много ребят, которые вот сейчас что-то делают. И вот даже видно Николая Габышева, ну, казалось бы, причем тут, например, рестораны и так далее, на самом деле все-таки такой вот туризм, как его сказать, кулинарный там, да, он тоже имеет место быть, и Николай как раз и хранитель, вот, он некий посредник между такими потребителями, европейскими, американцами, да, и нашей традиционной кухней. Вот, поэтому это вот была точно такая же тема, новая экономика, и все вот здесь, которые присутствуют, мне кажется, многие были здесь вовлечены. Вот, следующий слайд сейчас включу. Вот, и еще вот хотел бы сказать вот на тему символики там, да, и вообще в целом тему коллаборации, потому что, знаете, вот, исходя из опыта своего личного, да, я вот вижу то, что когда
компании начинают между собой, организации, институты развития коллаборировать, тогда что-то реально получается, потому что все-таки, когда мы делаем что-то локально внутри, оно не всегда работает, оно остается у нас внутри. А когда мы начинаем все это наружу вытаскивать, да, вот тогда появляются какие-то реальные продукты. Вот. И если затронуть тему символизма-то, да, ну вот смотрите, первая фотография слева — это бизон. Эту фотографию сделал Михаил Черемкин, супер талантливый фотограф, к сожалению, вот 3 недели назад он скончался, и это действительно, ну, такой момент был, ну, тяжелый достаточно, да, потому что человек языком вот своего искусства, фотографий, да, он, по крайней мере, затронул очень сильно вот меня там, да, и каким-то образом повлиял, вот, потому что потом из-за этой фотографии появилась идея там, да, вот визуализация нашего акселератора, какая же будет символика акселератора B8. И потом Николай Туди, которого все знают, который один из топовых CG-дизайнеров, наверное, в мире, сделал вот такую 3D-модель, после которой Иван Петров, очень талантливый скульптор, отлил вот эту фигуру, и вот у нас сейчас это, вот видите, это 2 года назад, а сейчас это наша сеть бизонов, да, она разрастается. Вот вы увидите очень много ребят около IT-парка, которые ходят в шапках с нашей символикой, с рюкзаками, потому что они разделяют наши ценности и понимают, в чем эта суть, в чем символика. Потому что бизон все-таки это символ не только вот силы и мощи, да, вот первая ассоциация, это символ развития. И сейчас вот хотелось бы, чтобы бизон стал символом нашего объединения. И для этого мы тоже вот делаем один проект, достаточно интересный, вот с пространством. И вот эта фотография, да, тут, ну, как бы можно на меня здесь и смотреть, главные здесь люди, вот это справа Михаил Черемкин, Николай Туди и Иван Петров. И знаете, эти люди, они никогда между собой не пересекались раньше. И вот этот проект, да, вот этот бизон, он их объединил. И вот тогда появляется вот какая-то эта энергетика, да, и этот символ, когда разделяют другие люди, появляется что-то вот действительно стоящее, что-то вот большое. Вот. Поэтому, что касается, здесь можно затронуть тему альтернативных вот этих инвестиций. Например, вот здесь я вижу то, что есть лето, центр компетенций. Я очень рад, да, неожиданная встреча на самом деле, потому что у меня вот есть личный проект, и я вот это делаю в коллаборации с лето, да, и вот как раз-таки это вот главный человек, который говорит, там, визуализирует, да, все это, и, соответственно, менеджер этого проекта, который мы действительно воплотим. Вот. И это уже часть, знаете, я участвую в этом как физическое лицо. То есть это тоже один из способов софинансирования вещей, когда население, люди там заинтересованы и хотят сделать вклад в развитие города, в развитие, ну, того района, ну, который для чего-то, ну, что-то им значит. Я уверен, что каждый из нас может сделать этот вклад. Потому что лето делает классные вещи. Это действительно вот такие новые форматы с точки зрения архитектуры. И когда они говорят об этом, вот, кому это интересно, кто готов вложить там свои средства для того, чтобы сделать ту среду, в которой мы живем, более комфортной. Это вот фандрейзинг, точнее краудфандинг, это один из этих методов. И это не обязательно делать где-то там, на каких-то вот больших там площадках и так далее. Это можно сделать здесь, просто объявить об этом. Кому интересно? Ну, мне интересно. И, соответственно, в следующем году мы этот проект очень сделаем, очень классный, и там будут вовлечены скульпторы, такие мощные, там, да, не буду называть фамилии, и я согласен. Да, это, ну, местами дороговато, но это того стоит, потому что это на века, и это, ну, главное, что это будет очень круто. И второй вот формат, тот же, который мы тестим, это вот вместе с пространством, вот этот бизон, который я показал, вот благодаря Петру Габушеву, да, этот проект реализуется, потому что вот этот бизон, скульптура маленькая, такая небольшая, высотой получается сантиметров 15, вот такая же будет огромная фигура, ледовая, 2-метровая, я надеюсь, да, на территории IT-парка. И это будет точкой притяжения для людей, они будут приходить, они будут фотографироваться, потому что год быка, вот, а бизон это как бы, это его год по сути, а это год всего вот этого сообщества. И фишка в том, то, что есть же вот Чисхан, да, Чисхан все-таки это бык. Да, это бык холода, это не Дед Мороз, это бык холода. И у него такие здоровые рога. У наших, конечно, якутских пород, там, да, Игорь это точно подтвердит, рога не такие большие, да, вот, и никогда, наверное, таковыми не были. И, скорее всего, есть гипотеза, то, что все-таки это древний бизон, символ нашего холода. Поэтому вот мы вместе с коллаборацией с пространством этот проект реализуем. Ну и посыл такой, и это, кстати, тоже Игорь затронул очень важную тему, там, да, диаспоры, вот кейс китайцев. Это же не просто они их отправили, там, правильно, чтобы они там что-то учились. Они формировали эту диаспору, которая прокачается и вернется, и сделает что-то хорошее. И поэтому этот проект вместе с пространством, который мы реализуем,
он тоже будет вовлекать диаспору в том числе. Это наших всех международных партнеров там, из Москвы, из России, из Санкт-Петербурга, ну, из других регионов Российской Федерации. Но мы хотим вовлекать диаспору, чтобы они сделали вклад. И мы хотим использовать тоже методы этого краудфандинга. Делаем вместе с ними уже свою такую платформу там, да. Ну, я думаю, это некая там гипотеза, если сработает, то классно, потому что это тоже, мы с этим продуктом поделимся и расскажем, как это работает и как это сделать лучше, потому что мы сами на своей шкуре, грубо говоря, эту тему испытали. И это произойдет там в ближайшие 2-3 недели. Вот. И вот этот бизон, это будет, грубо говоря, подарок всего мира, да, диаспоры нашей, там, и ну, людей заинтересованных, городу Якутску. Вот. Это вот один из методов таких альтернативных, да, фандрейзинга и реализации проектов. Вот. И также, ну, уже более скучная часть, это что делаем мы. Например, вот как мы финансируем это через опционы. Мы платим 1 650 000 основателю, но деньги переводим в его ООО в обмен на возможность покупки 5% доли за 500 рублей в течение 3 лет. То есть мы даем деньги здесь и сейчас, да, но если проект растет, то мы берем, хоть он стоит 100 миллионов и так далее, неважно, мы берем по договору в аукционе, который зарегистрирован у нотариуса, 5% за 500 рублей. Но если проект при этом не выстреливает, а на такой предпосевной самой ранней стадии развития проекта риск провала, он крайне высокий, тогда опцион просто сгорает. Вот. И это как бы есть, конечно, здесь элемент большого доверия, там, да, что деньги будут потрачены по целевке на развитие проекта конкретно, но тем не менее тот риск, на который мы идем, потому что наша все-таки миссия как госинвестора взращивать, точнее создавать благодатную почву. Вот. И для этого надо использовать правильные инструменты. И сейчас еще один инструмент, который мы с коллегами обкатываем, надеюсь, мы его применим, это вот в связи с тем, что ковид и так далее, пандемия, многие венчурные инвесторы, они больше сконцентрируются на своем действующем портфеле. Они не инвестируют в другие там стартапы, потому что, ну, сейчас для всех тяжело, всему миру, и действительно все уже сравнялись там, да, с точки зрения проблематики, потому что сейчас всем тяжело. Вот. Сейчас набирает такой популярность инструмент, как revenue-based finance, то есть это финансирование основано на выручке. То есть мы что хотим сделать? Мы хотим использовать традиционные инструменты как займы, только мы даем конкретно на развитие, на маркетинг, и при этом процент формируется, да, есть какая-то фиксированная часть, но при этом мы имеем долю выручки. Вот. То есть в обмен на то, что мы не заходим в проект как дольщик, там, да, потому что любой основатель, он очень, ну, правильный основатель, он очень щепетильно относится к доле, он ее не хочет размывать, но при этом ему нужны средства. Вот. И это такой интересный инструмент, который может удовлетворить обе стороны, потому что мы, как венчурный инвестор, мы мечтаем об иксах, то, что у нас будет там 2х, 3х и так далее от наших инвестиций. И это некий такой компромиссный инструмент. Но сейчас у нас, мы практику нарабатываем, мы сейчас вот с нашей командой, юристами, там, корпоративщиками думаем, как его правильно упаковать, но уже, возможно, вот в декабре мы одну сделку совершим по вот этому новому инструменту, ну и дальше будем им делиться и уже слушать там других экспертов, насколько этот инструмент применим. Там очень много нюансов, вплоть до судебной практики, да, то, что это нестандартно, когда, ну, всем понятно, когда у тебя есть займ, это просто проценты, правильно? А когда ты начинаешь уже говорить то, что я как взаимодавец имею интересы выручки, там 2-5%, там, да, в зависимости от этих показателей, тут как бы начинается некий этот, ну, люди путаются, а что это? Ну, потому что, ну, будет суд, например, да, как бы, и будут разбирательства, почему так, как посчитали, потому что всем проще сказать, давайте делать 100% годовых займов. Ну, это никому не понравится, там, да, но если упаковать продукт правильно, его правильно позиционировать, там, да, и с основателем все это согласовать, это не 100% годовых, это мы делимся с тобой, то есть ты с нами делишься 2% там, или 5% от своей выручки, потому что мы заинтересованы в твоем росте, и нам нужны иксы как венчурному инвестору. Вот. Ну, это что касается новых, потому что, видите, фишка в чем, вот подытоживая, да, то, что на самом деле, вот, у нас очень классная площадка, там, да, как у региона, пробовать новые финансовые инструменты. Вот как этот опцион, это абсолютно новое применение этого опциона стандартного. То же самое с займом мы сейчас делаем. Мы хотим его применить по-новому, но мы при этом думаем о
получателя этого финансирования, да, насколько это уместно для него, а потом уже, ну, думаем, как это для нас будет прикольно. Там, ну, если это будет обеспечивать иксы, для нас, конечно, это очень интересно. Поэтому вот хотел бы всех призвать думать вот о новых инструментах, потому что на самом деле все это на поверхности лежит, это просто надо взять и сделать. Вот. Спасибо, у меня все. Да, Василий, спасибо большое. Вот 3 пункта я, ну, как обозначил, то, что ты, ну, в своем выступлении говорил. Вот последние это такие профессиональные моменты по инвестированию, да, по привлечению, не знаю, там, финансирования на проекты. Но до этого надо дорасти, чтобы получить венчурные средства, да. И есть еще другие, как краудфандинг, это вполне реальный инструмент, и действительно вот в Якутии есть проекты, которые на краудфандинговых платформах, там, Kickstarter или Boomstarter, Да, наши уже выпускники, наши привлекали. акселераторы Вот подняли эта тема очень $1000. крутая. Ее бы нам продвинуть, ну, как бы и в села, и везде, чтобы люди могли действительно пользоваться этим. Потом, по поводу вот того, что, ну, коллаборации между представителями разных, ну, вот, творческих профессий, это действительно круто, и нужны коммуникации, нужны проекты, нужны инициаторы, и надеемся, что здесь рядом с IT-парком внизу на Ленина 1 появится Бизон и будет олицетворять инновационный год быка, потому что Бизон, он тоже такой символ определенный для республики нашей. Вот. И что касается, да, вот новой экономики, действительно было вот то мероприятие классное. И сейчас мы вот современность хотим как-то вот связать с традиционностью. Возможно, ну, не знаю, вот пощупать, посмотреть, потому что там есть тоже потенциал определенный. Надеемся, что получится. И сейчас мы перейдем к следующему спикеру. Я надеюсь, она здесь. Аргалана Игнатьева, ректор АГИКИ. Вы здесь, да? Хотели бы услышать ваше мнение относительно традиционных промыслов, насколько они могут быть креативны и как АГИКИ в этом плане работает. Есть ли здесь наш спикер? Так, был на связи до этого. Вводную часть, я точно знаю, слушали, но слушали через YouTube. Надеюсь, вы здесь вернулись. Так, друзья, ну, смотрите, я считаю, что вот по традиционным, ну, промыслам тот же человек, который создает фигуру бизона, ну, это же не чистой воды, все-таки креативная индустрия. Ну, вообще, если вдаваться в детали, индустрия — это когда все, весь рынок работает и как бы полноценно выстроена, ну, комплексная такая вот работа, да, чтобы в индустрии тот или иной продукт, либо человек, который имеет талант, он выстрелил и появился какой-то коммерческий продукт. А можем ли мы, друзья, традиционный, ну, смотрите, традиционный промысел — это то, что вот связано с созданием ну, таких товаров, handmade, да, вот, там, не знаю, ножи люди делают, якутские ножи известные, там, сувениры и прочее. Насколько мы можем сделать из этого продукт новой экономики, как мы можем их сделать более такими действительно продаваемыми, и с чем мы можем это связать? Может быть, с технологиями, может быть, с креативными такими вещами. Есть ли у кого есть мысли? Это вот Есть. Разрешите? Я... Игорь, давай. Давай, ага. Я не так давно в Москве был, да, в одном магазине, где продавались японские ножи, их цена начиналась от 60 тысяч. Потому что эти ножи там, ну, не сильно лучше наших там и так далее. При этом вот, если посмотреть на успех той же Японии, да, и этот же путь потом повторяла Корея, и они целенаправленно развивали свои национальные промыслы. Через это на самом деле пытались продавать и все свои остальные товары. Ну и, допустим, и у корейцев, это и у японцев, они на государственном уровне поддерживают ресторан на своей кухне за пределами своей страны. Ну, допустим, мы можем это увидеть даже по LG Саха-центру, где есть ресторан корейской кухни, который, безусловно, субсидируется корейским правительством. То бишь, у них логика такая: человек поел корейскую еду, скорее всего, если она ему понравится, он может купить телефон Samsung, а потом, может быть, и машину там Kia или придачу. Hyundai. Да, и для чего им нужны вот в этой парадигме традиционные промыслы? Те же японцы, они на самом деле, причем тоже на государственном уровне. Я вот много раз в Москве, когда был, ходил на
их музейные выставки, которые их правительство спонсирует, где вот они рассказывают по традиции изготовления своей катаны там и так далее, да, и что вот японский хай-тек, он вышел из этого кузнечного дела, из того, что вот они с древности умели делать хорошие мечи. Это очень, ну, там прекрасно объясняют, там, и так далее, и тому подобное. И вот на самом деле это такой способ продвижения вообще всей национальной продукции. Его очень хорошо, ну, на примере кейса Японии как раз это прекрасно видно, но на самом деле похожая история и у многих других, да, и в том числе европейских там государств. Вот те же немцы, они тоже активно используют там свой кузнецов из Золингена для продвижения всех немецких товаров и так далее. Поэтому я считаю, что сами по себе традиционные промыслы, они не способны генерировать большую добавленную стоимость, но они могли бы быть частью вообще в целом продвижения продукции республики, и здесь нам добавлять, да. Это первый момент. Второй момент, они важны именно в плане организации, наверное, культуры производства, чего нам не хватает. У нас действительно большие проблемы с культурой производства. И вот если мы как-то привнесем вот те древние, может, традиции наших кузнецов в эту сферу там, и так далее, то это было бы, ну, как минимум неплохо. Спасибо. Да, Игорь, спасибо большое. Да, можно добавить, Иван? Давай. Игорь очень классную тему снова поднял там, да, потому что действительно мы вот как инвесторы в технологическое предпринимательство убеждены, что надо повышать узнаваемость Якутии как региона. Это можно сделать только через культуру. Вот. И еще вот подтверждение того, что это можно сделать, да, ну, конечно, масштабы не такие большие. Это, например, вот в 2003-2004 году, по-моему, да, в 2004 году, еще вот когда я учился в Ирландии, я решил там на eBay, ну, в общем, тот хозяин дома, у которого я арендовал квартиру, он активно торговал коллекционными монетами на eBay. Покупал, перепродавал там и так далее. Вот, это 2004 год. Вот, и потом я когда-то просто вот зашел там, посмотрел, набрал там Якутия, интересно, а есть что-нибудь там якутское? И в 2004 году уже кто-то продавал вот эти брелки из бивней мамонта за неплохие как бы деньги, и, видимо, покупатели были. Конечно, это вот, как правильно Игорь сказал, то, что это не даст огромный там экономический эффект, да, с точки зрения добавленной стоимости, но тем не менее, как бы этот человек уже тогда, интересно, кто это был, он протоптал дорожку, по сути, экспорта, вот какого-то традиционного ремесла. И еще есть, мне кажется, вот большие возможности, у нас тоже есть выпускник нашего акселератора Тутум Фитнес. Это вот есть же наш традиционный тренажер Тутум Эргиль. Да? Вот. И они, по сути, добавляют технологии к этому нашему традиционному виду спорта. Мы уже немножко потеряли масс-рейсинг, потому что сейчас, сегодня как раз утром со своим детям разговаривал на эту тему, есть американцы, у них есть ассоциация, да, этого масс-рейсинга, и американцы, знаете, что делают? Вот два борца, как обычно там, да, и американец говорит «ча». Вот. И надо сделать так, чтобы за каждое вот это слово «ча» он платил 100 баксов. Вот, за то, что они используют наш спорт уже в коммерческих целях. А мы, в свою очередь, должны как бы не упускать эти возможности, потому что это все, у нас очень классные спортивные традиции, вот игры Дегына, там, игры Манчара и так далее, вот эти все вещи, они очень интересны, и надо вот это все регистрировать, продвигать, да, это все коммерциализировать, потому что, ну, факт этого масс-рестлинга подтверждает то, что на этом можно зарабатывать, а мы просто как бы упускаем возможности, которые вот прямо на поверхности лежат. Ага. Очень круто, да, Иван, крутой пример. Иван, можно я вот тоже вот в этот же момент попытаюсь как бы попасть, да? Давайте. Вот смотрите, вот у нас получается действительно вот эта идея, да, о том, что нас узнавали за рубежом как можно больше, да, в разных странах, да, вот она на самом деле, я вот этой темой занимаюсь целенаправленно, на самом деле, с тех пор, как я ректор Малой академии наук, да. И удалось нам провести вот ряд крупных международных мероприятий, где действительно целью была интеграция международная, в данном случае образовательное, научно-образовательное пространство. Да? Вот те самые международные интеллектуальные игры, которые мы провели в 2018 году, собрали 40 стран, ну, считая Россию, да, если всех участников посчитать. Вот. Но смотрите, в 2022 году интеллектуальные игры второй раз. Так? И вот я вам как информацию закидываю, да, о том, что мы хотим сделать охват не 40, а 140 стран, условно говоря, да. Я вот думаю, что такая возможность имеется благодаря именно современным технологиям, так. Там придумал, как говорится, пару фишек, которые должны позволить превратить это локальное событие в Якутске, превратить это в большое международное событие, так. Такие наработки есть, так, и
мне хотелось бы здесь поддержки вот именно технологической в плане, вот здесь коллеги именно обращаются к IT-отрасли, да, значит, я думаю, что здесь нужно учесть специфику того, как люди у нас проводят время в сети интернет, да, значит, все люди в мире на самом деле, да, очень большая часть связана с компьютерными играми, так? Я хочу там сделать, соответственно, одну такую большую стратегическую игру, в которой участвуют все потенциальные участники международных интеллектуальных игр. Так? И, соответственно, вот в этой стратегической игре, значит, ну, она должна преследовать такие общемировые как бы цели, да, внутри этой игры. Ну, скажем, условно назовем сотворение будущего, значит, решения всех глобальных проблем, значит, человечества, да, и потенциальные участники, да, значит, вовлекаясь в эту игру, она должна быть сделана очень классно, чтобы она, значит, действительно вовлекала, решает вот эти глобальные проблемы с помощью экспертов, да, и той методической команды, значит, людей, которые умеют это делать. Эта команда есть, да. Раз. Значит, мероприятию, так? Так, да. Вот я приглашаю, как бы, во-первых, к тому, чтобы, может быть, где-то обсудить это, а во-вторых, вот чисто с технологической точки зрения, чтобы я, значит, как-то вот это дело смог сделать. Спасибо, да, Владимир Анатольевич, зафиксировали. Ага. Вот есть игра Go, японская, опять же. Здесь Китайская. Китайская, да? Ага. Главных айтишников наших, ну, людей, которые отвечают за IT, директора IT-центра Александр Дауркин, он играет, и здесь в точке пения тоже проводились мероприятия, айтишники любят это делать, ну, может, надо чемпионат сделать для тех, кто участвует в международных интеллектуальных играх. Ну, это как пример. А что касается Васи, вот я хотел сказать тоже, Вася вспомнил про Master Devil, Mass Wrestling. Ага, и, значит, когда наша ассоциация, она вышла, ну, по национальным играм, да, на рынок США, скажем так, на территории США, вот американцы запатентовали ведь это наше дерево, которое для этих соревнований. Я такую информацию слышал, это может быть лет 5 или а то и более назад. Вот поэтому действительно, когда мы говорим про новую экономику и продвижение каких-то наших необычных таких продуктов, нужно, ну, явлений культурных, нужно действительно задумываться об интеллектуальной собственности. И из этого строится экономика инновационная, креативная. Друзья, я считаю, я вот с этим тезисом крайне не согласен. Да, information must be free. Здесь на самом деле к этому нужно относиться как... Если бы мы это все дело запатентовали и брали бы $100 за каждое АЧ, то этот вид спорта он бы и не продвинулся. Да? Важнее его продвижение. А ко всем этим вещам нужно относиться, ну, как часть просто, ну, сразу отнести к затратам. Да, это то, на чем мы не будем генерировать прибыль, мы ее будем делать на чем-то другом. Ну, типа такого должен быть подход. Поэтому этим должно заниматься государство. Да, условно говоря, мы не заработаем на продвижение онхо больших денег непосредственно, зато отобьем это дело на чем-то другом. Вообще, в целом, должны быть какие-то нелинейные методы монетизации. Да? Это уже всеми, на самом деле, нормальными компаниями используется. Вот та же, на самом деле, банальная, вот, ну, пример Теслы, да? Тесла вообще на чем зарабатывает? Знаете, Тесла зарабатывает вообще на кофе на своих заправках. Машина она продает себе в минус. Заправляет она их бесплатно. Зарабатывает она на том, что люди, пока машина заряжается, кофе пьют. Поэтому так, не надо вот да. в тупую, Спасибо, как бы еще раз, Игорь, зарабатывать на чем-то вот непосредственно. Надо думать о нелинейных методах монетизации. И вот как раз для этого нам и нужны продвинутые маркетологи. Поэтому вот этот скилл и нужно качать. Спасибо. Специальные кеды для того, чтобы масс-рейсингом заниматься, да, производстве там, ну, якутского плана. Можно мне добавить? Да, друзья, смотрите, у нас 10 минут остается, 2 пункта, и здесь у нас ожидают люди, связанные с архитектурой и урбанистикой. Ну, дадим им время выступить. Алей, давай после тебя вот мы перейдем к ним. Здравствуйте, меня зовут Илей Шимаев. Я руководитель магистратуры по искусственному интеллекту в СФУ. Вот. И видением. Дело в том, что на самом деле вот эти вот хайп вокруг цифровой экономики, вокруг креативной экономики, может быть, он связан с борьбой за рынки.
дело в том, что если мы посмотрим на как бы вот эту цифровизацию, то это схоже, очень схоже с тем, что как железная дорога, она пришла к городу Якутску, да, ну, то есть к Нижнему Бестяху. Мы волновались, да, и что изменится, когда придет дорога. И вот то же самое происходит сейчас. Интернет, он стал таким гигантской дорогой, у которого такой денежный оборот, не знаю, эмоциональный оборот превышает, чем оборот вот этой железной дороги, которая проложена с юга к Нижнему Бестяху. Вот. И вот когда я был студентом, мы устраивали такие мозговые штурмы студенческие, да, и мы думали, что с приходом железной дороги мы должны развивать предпринимательские качества, да, ну как сегодня, вот форум называется форумом новаторства. Но на самом деле мы, будучи студентами, ошибались. На самом деле вот прав Игорь, когда он говорит маркетинг, рынки, борьба за рынки. И креативная часть, вот эти вот специалисты по креативщики, да, это как бы команда тех людей, которые ощущают, чувствуют рынки, и они вместе с ними идут как бы клином, завоевывать новые рынки. Вот, и поэтому вот как бы основная как бы точка зрения, на чем мы должны сфокусироваться, это борьба за рынки, креативщики как это часть инфраструктуры борьбы за рынки, да, в цифровом пространстве, может быть, в реальной экономике, что угодно, да. И я бы хотел напомнить про приезд в Якутск двух специалистов из Москвы. Это Мария из S7, она начальник отдела стратегического маркетинга, и Кузьмин Иван, он тогда был сотрудником Озон, как бы дата-сайентистом, аналитиком по продажам. И их как бы опыт показывает, что будущие вот как бы креативщики, будущие, ну и даже корпорация развития Якутии говорит, что будущие креативщики, вот те, которые борются за рынки, они имеют существенное математическое образование. Вот. Ну и поэтому мне кажется логичным, что Институт математики и информатики, он должен стать одним из точек роста вот как бы для вот этого развития, да, такого. Мы понимаем, что происходит такая некоторое историческое событие, гигантское историческое событие, когда вот эти вот железные дороги, да, как бы, то есть интернет, он приходит во все деревни, во все города, и что-то должно меняться, правильно? И в этот момент, одним из таких важнейших ответов это должно быть то, что Институт математики и информатики, он должен меняться. Мы должны меняться. Вот я сам преподаватель Института математики и информатики, и говорю, что мы не можем меняться самостоятельно. Нас должны поменять. И при этом должны поменять вот именно вот эти вот товарищи, которые сегодня мы видели. Это, наверное, корпорация Якутия, да, это венчурные фонды, это предприниматели, это может быть даже Майтона и Синет. Вот эти люди, они должны поменять наш институт. И внести туда именно вот как бы экономическая составляющая, да, маркетинговая составляющая, креативная. И только тогда мы будем поставлять кадры для этой экономики. В данный момент никаких возможностей. Спасибо. Да, Илья, ну, твое выступление, оно сподвигает к большим таким новаторским идеям, мыслям. Вот, спасибо за выступление, за то, что отметил, что, ну, свое видение, да. Действительно, смена парадигм происходит, и это происходит в связи с, ну, как мы знаем, с переходом на новый технологический уклад, и то, что ЖД, то, что у нас ВОЛС, интернет, это, по сути, есть ЖД когда-то в свое время, хорошее такое. Хороший пример. Друзья, ну, смотрите, времени остается мало. Хочу спросить у наших коллег, которые задумываются над тем, в какой среде мы живем, в какой среде мы должны жить, насколько она комфортная должна быть. Действительно много работы делается по линии управления архитектурой и градостроительства при главе республики. И есть даже целый отдельный центр компетенции по вопросам городской среды лета. Вот им хотелось бы задать вопрос, а как же вот
если мы говорим про традиции, это значит какие-то символы, это легенды, это какие-то вот уникальные наши свои, ну, культурные коды, да. И как вот эти символы, легенды регионов влияет на, ну как, здесь я обозначил на экономику впечатлений, это нужно, конечно, раскрывать, но тем не менее вот в вашей работе вы используете, насколько это важно вообще иметь в виду такие символы культурные. Да, спасибо за вопрос. Я хотела бы вначале поблагодарить за приглашение Центра компетенции на форум. Очень приятно здесь находиться и безумно интересно все слушать. Я даже начала переживать, что нам в конце не дадут слова, и мы не успеем ничего про себя рассказать, а очень хочется. Да, спасибо, что вы вообще объяснили, углубили, точнее, что есть такое креативная экономика. Было интересно послушать о процессах с другой стороны, так как мы скорее создатели фона, да, среды, где обитает эта креативная экономика. И если говорить в целом, то развитие креативной экономики напрямую связано с качеством человеческого капитала и сконцентрировано на той или иной территории. Я буду говорить быстро, у нас вообще подготовлена получасовая презентация, я постараюсь ее рассказать за 5 минут. Сейчас современная задача города превращается в благоприятную инфраструктуру, в которой устанавливаются новые связи, налаживаются новые сети контактов и образуются их принципиальные новые смещения. И одним из ценных характеристик городов оказались не базовые услуги или экономические возможности какие-то, а объекты социально-бытовой инфраструктуры города, его доброжелательность и красота. Мы вообще подготовили презентации по дизайн-коду. Кадана, ты могла бы подключить? У нас отключена демонстрация. Да, чтобы демонстрацию сделать, сейчас мы дадим вам право. Кому передать? Кадане, да? Кадане Игнатьеву, да, спасибо. Вот, и одной из задач является способность городов и регионов создать благоприятную среду для претворения подобных инициатив в жизнь. И мы кратенько вам расскажем про дизайн-код, который мы привели в Бердикистяхе. Недавно было открытие, наверняка многие уже видели или посетили даже Бердикистях. И как раз про поиск образов, да, что такое образ современных городов и сел. Это его лицо, да, это его портрет, это его внешность, запоминаемость и портрет для других людей, да, его образ. Сначала надо его найти, потом он у нас переформатируется в малоархитектурные формы, затем он образуется в архитектуру и уже в пространство, в котором существует и мода, и дизайн, и культура, и IT, и там, дизайн, и архитектура в том числе. Так. Организатор, можете включить, пожалуйста, демонстрацию экрана на PS-Dizzy? Я там писала в чате. То есть не Кадана, да? Так. Да, я через телефон. Для разработки дизайн-кода у нас вообще уникальная история создания. Это было как бы не просто архитектурное бюро и заказ, да? Мы подключили всех. Вначале на нас вышла администрация Бердикистяха, которая сказала, давайте мы сделаем что-то интересное, что-то новое, что-то хорошее, чтобы мы могли развивать наш поселок в будущем. Да? То есть дизайн-код относится к стратегическому планированию также. Они готовились к 21-м играм Манчары, и мы сказали, давайте мы вам предложим новый формат урн, скамеек, остановок, всего. К аналитической части. Важная часть любого проектирования – это анализ. Мы подключили архитекторов, студентов из СВФУ и АГИКИ. В прошлом году управление архитектуры заключило с ними контракт. И студенты, как вы уже говорили на сессии, должны как бы на себе почувствовать, что такое есть работа будущего. Не выходить, как я, например, да, абсолютно не знаю, чем заниматься в будущем, а знать, что такое бюро, что такое архитектурные процессы, как работать с населением и вовлечением жителей, и с администрацией, да, в том числе. И наши студенты под нашим руководством с Ириной Дмитриевной, это Ириной Анисимовной и с Сарданой Ивановой, мы провели огромный анализ всего села.
студенты отфотографировали каждый элемент. Скамейку, урну, остановку, знак, адресную табличку. Затем они загрузили эти данные в карты, цифру, да? Проанализировали местность саму, эту окружающую среду, показали на карте, где находятся все предпринимательские точки роста, общественные пространства, ну, в общем, и так далее, и так далее. Затем эта огромная информация передалась уже профессиональным архитекторам, которые работали непосредственно с преображением, да, то есть уже с поиском новых каких-то архитектурных образов. Студенты из АГИКи сами, работая вместе с жителями и администрацией, разработали брендинг села. Они показали, что вообще, да, вот на экране вы видите, вместе с администрацией жителей было голосование, проводились опросы, подключились жители на начальном этапе. И вот уже на открытии Сквер ИЕ запустил готовую линейку брендированной продукции какой-то даже. Так, дальше. Что у нас еще было? Да, и в будущем они это планируют делать. Это также переходит на навигационные знаки. То есть дизайн-код, он охватывает все. Он охватывает от самой маленькой детали, да, как вот этикетка на кружке, до уже вывесок, фасадов, архитектуры, ограждений и так далее. Вот. Когда она продолжит, пожалуйста, насчет синхронизации с программами, так как это анализ, это половина работы. Не слышно? Не слышно. Микрофон надо включить тогда. Так, всем привет еще раз. В общем, спасибо, Анку, коллеги. В общем, по результатам выявленным проблемам и недостаткам по исследованию художественной архитектурной части села были разработаны следующие рекомендации по улучшению виду села. Вот в Бердвестях можете посмотреть тут, как мы с предпринимателями начали работать. Например, вот предприниматель торгового центра «Делей» уже по дизайн-коду хочет сейчас поменять свою входную группу. Сейчас выглядит оно вот так, а должно быть вот так. Сейчас уже он разрабатывает. И вплоть до носителей, рекламных носителей на фасадах зданий мы разработали им такие правила и требования к вывескам и к информационным стендам. И все это сейчас уже... Мы разработали дизайн-код летом, и в данное время уже можно посмотреть результаты. Вот общественное пространство АЕ тоже было разработано по заданному стилю в дизайн-коде. Можете посмотреть. Далее в общественном пространстве АЕ есть круглогодичный павильон, и сейчас внутри работает вот такая вот кофейня, где тоже используется брендинг, разработанный нами тоже. Также в дизайн-коде были предложены проекты автобусных остановок, который был синхронизирован программой поддержки местных инициатив, ППМИ. Были реализованы по программе ППМИ, то есть автобусные остановки, скамейки, урны и вплоть до навигационных указателей. Также можете посмотреть, тоже по стилю дизайн-кода разрабатывается в данное время, строится пешеходный мост реки Матта. Также сквер «Я люблю горный» с арт-объектом. В общем, здесь можете посмотреть огромную работу нашу архитекторов плюс студентов. И, конечно же, это администрация села Бердвестях, которые очень активно воплощают сейчас всю разработку в жизнь. Да, когда мы говорим «мы», это не значит «мы», центр компетенции, да, это значит все участники программы. То есть администрация, архитекторы из базы 14, студенты из ФУ, и АГИКи, и предприниматели, и жители, это все. Кстати, про образ, да, можешь показать наши ограждения интересные? Что такое вообще образ села в селах, да? Это ограждение от животных, защита от большого рогатого скота. Да, это наша местная фишка, это уникальность, и ее надо использовать как бы по полной, надо искать такие моменты. Например, что нас отличает от других городов? Практически все. У нас совершенно другие климатические условия, у нас другая культура, другой менталитет, и все это должно учитываться при проектировании.
Да, находятся специальные узоры, общение с жителями, да, это очень важная деталь. Самое важное, наверное, потому что архитектор не должен навязывать свое мнение. Город или там село — это договор между всеми жителями. На самом деле хочется очень много говорить. Дизайн-код — это самая малая часть нашего работы. Да, но я понимаю, что у нас сжатые... Да, Да, это друзья, но на получается самом деле вы первый уже- дизайн-код села в России. То есть Да, до этого никогда еще никто уникально. не разрабатывал именно села. Да, это действительно И уникально. хотелось бы, да, завершить как-то, сказать, вот вы много говорили про маркетинг, про то, что надо продвигать и греметь, да, это же на самом деле мировой какой-то уровень, ну, взгляду. И если у вас есть как бы предложение, или вы можете нам помочь, чтобы это действительно было как бы важно в информационном поле, то Да, возможно, при связывайтесь с нами. внедрении нашего дизайн-кода в села. Сейчас разрабатывается очень много тоже других дизайн-кодов. Например, в селе Барагонцы тоже разрабатываем совместно с МАФами и с брендингом. Мы посмотрели там новость, что недавно открылся IT-парк. Возможно, это как-то можно было бы совместить по внедрению дизайн-кода. Да, очень много администраций муниципальных образований обращаются к нам, уже видя результаты нашей работы, да. Например, Бердигистяха, там других городов, Покровска, Алдана и так далее. Хорошо. Девушки, очень круто. Я хотел вот кратко сказать, да, Иван Степанов, если разрешишь. Да, На давайте, самом деле в мире многие институты развития больше на самом деле фокусируются не столько на финансировании там, и так далее, да, а именно на создании комфортной среды. Потому что там, где комфортная среда, там, ну, в принципе, люди сами хотят жить и, собственно, и развивать и экономику, и инновации и так далее, да. Есть примеры множество, на самом деле, институтов развития мировых, которые, на самом деле, фокусируются именно только на этом. Ну, в принципе, у меня вкратце все. Спасибо, Игорь. Да, действительно, вот в этой логике я тоже хотел сказать, и вот сейчас видно, не видно, здесь. Ладно, покажу слайдик. Я попрошу обратить внимание на наших архитекторов и проектировщиков. Вот есть такая работа, как новая модель села, и там тоже очень нужно участие профессионалов в этом плане. Действительно, та среда, где мы живем, она нас питает. Там, где мы хотим жить, творить и созидать, это, ну, самое, что ни на есть, наверное, главное, да, ладно, мы общаемся, там что-то происходит, что-то делаем, проекты запускаем, работаем, но тем не менее, когда создать благоприятные условия людям, у которых есть идеи, стремление что-то сделать, и от среды это все очень много зависит, вот тут как раз креативная индустрия, креативный класс, здесь видно, да? Ага. Вот, есть такая книжка, и не зря здесь обозначено люди, которые создают будущее. Для этих людей, этой категории, ну, креативных людей, креативного класса, нужны соответствующие условия. И новая экономика, она появится тогда, когда мы будем жить в комфортных условиях. И спасибо, что вы делаете, и действительно то, что в Бердигисяхе сделано, это уникально. Чуть ли не в России единственный дизайн-код, даже в городах наших нет такого дизайн-кода, а там уже сделали прям очень четко-четко. И там IT-парк появился, и в скором времени появится тоже сельское пространство Сайды, что означает развитие в переводе. И давайте дальше работать, дальше обсуждать подобные темы уже на местах, выезжая туда, там, где действительно классно, и целыми командами выезжать, как одно большое действительно сообщество. Ну и, друзья, давайте завершать, не хотим вас задерживать, обеденное время. Спасибо хочу сказать Петру за то, что, ну, за градус, он знает о чем, вы тоже понимаете, он действительно поднял градус, и у нас очень живая такая беседа состоялась, и информации очень много. Вот, и мы насытили друг друга этой информацией, подкрепили, прокачали. И мы сегодня продолжаем наш форум. Вань, спасибо тебе. Можно я тебя перебью? Там буквально 5 копеек своих ставлю тоже, коллеги. Да, давай. Вот мысль такая сейчас пришла. Почему Бердигистях развивается? Потому что дорогу построили асфальтированную до Якутска. И сейчас ехать 2,5 часа до Бердигистяха, поэтому дороги решают. Дороги решают, но это не все. Это главное желание и потенциал. Как я вначале сказала, к нам пришла сначала администрация. Не мы пришли к ним, они сказали с четким запросом. Да, давайте делать. Люди в администрации, глава, он обучался в 90-х или в 2000-х за рубежом в Англии, там заместитель тоже где-то в Швейцарии обучался. То есть это те люди, которые во время президентства Михаила Ефимовича Николаева, первого президента республики, вот, обучались за рубежом, и это вот как результат.
отсроченный. И асфальт тоже решает, люди решают. Так что, друзья, ну, теперь давайте зарешаем, чтобы среда порешала, да, ну, по-любому там вообще, наверное, какой-то бум произойдет. И вот я что хотел сказать, мы продолжим наш форум с 16 часов, нам присоединятся федеральные эксперты, к нам присоединятся региональные эксперты, и мы совместно тоже там подумаем, ну, обсудим действительно вот новые смыслы и парадигмы развития территории. Хочу вас всех поблагодарить, что зашли, что проявили интерес, и в течение сегодняшнего дня, завтрашнего дня тоже подключайтесь, продолжаем наш форум новаторства. Если есть желание остаться, можете остаться, договорить отдельно, напрямую, там, обменяться телефонами, либо запросы сделать какие-то. Можем Zoom не закрывать. А так эта сессия закончилась. Хорошо? Спасибо всем. Спасибо. Очень Всем круто. спасибо большое. Спасибо. Спасибо, до свидания. Спасибо всем, до свидания. Да, тоже. Всего хорошего. А Владимир Егоров ушел?